Меня зовут Вован. У меня есть охуенные бицепсы и накачанный пресс. Но однажды мне захотелось получить больше удовольствия от своей скучной жизни. Ёбаные задроты, посмотрите на себя. Сверните уже наконец Доту 2. И нехуй ржать, а то на лицо насру. И помните, что вам нужно срочно бежать, если у вашей девушки обнаружился хуй, прям как у них. О, да, я хочу быть свободным, блять. Эй, посмотри, на мне нет спермы? Ебать. Слушай, негр, у тебя мандавушки? Я хочу подрочить. У меня тоже есть, не переживай. Ну охуеть теперь. Еще тебе бы не помешало помыть яйца, а то воняет. Щеблевану, блядь! Я знаю, где можно украсть козу. Ведем в лес и будем иметь по очереди. А не проще ее купить? Ты охуел? Она денег стоит. А мы ебучие качки-бомжи, блядь. А что, если там будут собаки? Больше дырок будет, поебемся знатно. Нам нужно 3 АКС-74 и один крупнокалиберный пулемет «Утес». Я гей! Этот пидор выходит, а коза с ним? На нахуй! Чё там? Берите! Хватай его! Хули ты не повязал его? А чё мне ещё делать было? Да не ссыте, сейчас всё будет, блять, а то как дети маленькие. Чё тебе нужно, пидор? Нам коза нужна, а не это хуйло, блять! Посмотри на этот фалос, блять, он же охуенный. На, держи. Тебе вытереться надо? У меня бумага есть, блять. У меня своя. Нихуя себе, сколько здесь денег. Теперь мы купим козу. Еби меня, мой черный мужчина. Пихни ее мне. Да ёб твою мать! Как долг вернешь? Давай хуй пососу. Ты ебанулся? Только в жопу. Тебе пизда, шкаф. Ты сейчас довыебываешься. Извини, карлик, такова твоя судьба. Почему ты зелен? Черепашки ниндзя сосал. Наконец-то я поем. Эй, пес, мне оставь. Блевотой и мочой. А ну вставай, бабы смотрят. Иди нахуй. Если ты сейчас не встанешь, я наблюю тебе в лицо, сынок. Так, жирный, блядь. Снимай трусы, ебать буду. И смотри без прикуса мне, блядь.